Так, народ, всем привет. Mazda 6, 1.8 бензин. Значит, что у меня? У меня по ней, конечно, такая вот печальная ситуация. Сразу расскажу. При старте, при запуске двигателя получается такой огромный мега-писк. Именно такой вот звук, конкретно связанный с вращением. И я думаю, что что-то что вращается, а это, скорее всего, есть в системе приводного ремня генератора, ремня там, кондиционера, то есть он приводной ремень считается. Он достаточно здесь длинный, и мне кажется, что именно в этой всей системе где-то какой-то писк, то есть подгазовываешь, он обороты увеличивается, то есть это то, что крутится, а мне кажется, это скорее всего подшипник какой-нибудь. В первую очередь, естественно, нужно его найти. Сняли правое колесо, домкрат упор. Значит, смотрите, у меня вот этой вот защитки здесь нет. Я сразу вижу шкив коленвала, и этот приводной ремень, короче, достаточно серьезно идет. То есть, смотрите, он идет через коленвал, но лучше, конечно, всего вам перед тем, как, допустим, у вас такая же беда, разобраться, найти схему зацепки этого всего ремня. То есть там особо нет сложностей, но тем не менее как бы лишнего не должно быть, и натяжка должна быть одна и та же. То есть если вы где-то что-то неправильно соберете, значит он у вас не оденется, просто длина будет больше или меньше. Значит, смотрите, я пока этот бачок омывателя не снимал, но смотрите, кондиционер, помпа, дальше идет через ГУР, через кондиционер, через помпу. Дальше идет через ГУР. Но здесь не увидишь, конечно. Очень печально. Показать не смогу. То есть нужно искать сразу схему. Дальше идет здесь. Вот он идет через верх. Ну, то есть даже и пытаться не буду, потому как этот момент... натяжной ролик, там еще есть обводной ролик. То есть по факту лучше найти, конечно, схему или для себя где-то сделать заметку. То есть глазом это все можно просмотреть. Да, и скорее всего, я когда сниму этот бачок омывателя, я покажу с большим доступом. Почему? Потому что он идет через обводной ролик на генератор, потом идет вниз на натяжной ролик. В общем, такой вот зигзагообразный. То есть в первую очередь нужно определить. И я хочу как это все определить. То есть я хочу этот снять приводной ремень. Вот, и потом запустить мотор и послушать. То есть я думаю, что где-то в этой области. То есть это может быть и кондиционер, и помпа, и ролик обводной, и прижимной, и генератор. Короче, все, что вращается при помощи этого ремня, именно это и может и пищать. В общем, смотрите, намастерил я, у меня тут ключик на 14. Я взял трубку, и вот он у нас натяжной роль. То есть ролик, если у нас, допустим, мы будем откручивать, то надо против часовой откручивать для того, чтобы его заменить. А для того, чтобы прослабить ремень, надо по часовой. То есть тем же самым макаром ты затягиваешь. И тем же самым макаром, когда подать в эту сторону, ролик немного сдвигается в ту часть мотора, да, и этот ролик, он прослабляется. То есть не ролик, а ремень, он прослабляется, ролик уходит сюда, и таким макаром, то есть одной рукой получается надо сдвинуть, второй снять ремень. В общем, я решил снять декоративную крышку, отщелкнул на 4 креплениях, и расширительный бачок на омыватель стекла. Один болт, второй болт. Дальше он сидит вот в таком вот посадочном месте, таким вот штырем. Вот здесь. Но перед этим я, допустим, сразу же снял одну фишку, вторую фишку, убрал их в сторону. И не снимая эти шланги, просто стащил с этого посадочного места, убрал в сторону. Для того, чтобы показать, опять же таки, доступ. Смотрите, кондиционер, помпа. Так, дальше, ГУР. Ну как он идет? Он идет, бог знает куда. То есть идет под обводным роликом, на натяжной ролик, через генератор и на шкив коленчатого вала. В общем, методом проб и мучений. Так, хочу сказать одно, народ, что я сделал. Вот сюда рогатый упер, добавил сюда дотачечку трубу, немного уперся в шкив коленвала и таким образом выдавил его сюда, в большую часть подал. И стащил этот ремень с этих ручейков, с посадочных мест. И полностью его вытащил. Значит,
Вот такой вот он. Мега огромный ремень. Скорее всего, он будет идти под замену. И теперь, смотрите, в принципе, можно взять, крутануть там, извиняюсь, это насос, ГУР, дальше кондиционер. Ну, тут внутри ходит все тихонечко. Наша помпа. Ну, то есть нужно брать и прокручивать. Помпа тихонечко. Дальше. Смотрите. Вот этот вот обводной ролик. Я думаю, его видно, не видно. В общем, вон он крутится. Обводной ролик. Создает звук. Довольно-таки неплохой звучок. И сам наш натяжной. И натяжной ролик дает звук. Это две позиции. И там в самой дали генератор. В самой дали получится, не получится. Ну, в общем, вот я его пытаюсь прокрутить. Тут туговастенько, но что нужно сделать, это, блин, отсюда не получится показать. Вон он блестит. Вон он блестит. То есть здесь видно уже брызгали, чтобы типа компенсировать этот писк. Но толку мало, потому как, ну, если там подшипник уже разлетелся или рассыпался, то с него толку нет. Значит, очень сильно шелестит обводной ролик. Это при минимальных раскрутках. Я думаю, это он портачил всю систему. На высоких оборотах, конечно, движ там серьезный. И натяжной этот ролик тоже. То есть вот эти вот два агрегата лучше всего заменить. И конкретно нужно просто заказать эти детали и, соответственно, их заменить. В общем, народ, слава богу, я его открутил. Открутил, значит, что? Вот такой вот он паразит. Взял рожковый на 10 и потихонечку против часовой. Блин, не нужно его заливать, не нужно его забрызгивать. Если ему хана, значит ему хана. Его просто нужно заменить. Ну, раскрутить сильно не могу, но на оборотах, я думаю, будет слышно. Блин, это просто ужас. Терпения вам и удачи, потому что она вам действительно понадобится. Так, не менее увлекательная история с этим роликом натяжным. Смотрите, вот одно крепление, которое открутилось без проблем. Головка на 12, удлиненка под большую головочку, да. Ну а этот вот маленький, только под маленькую и больше не подлезешь. Что я сделал? Под большую головку взял вот такой вот вороток. Вот так вот поставил головку, одел. И с этой стороны снизу, придерживая здесь, взял ремень и дал усилие. Просто болты не откручивались. Так зарыпижены, что просто ужас. Вот так вот ремнем здесь подал, здесь придержал, тык, и оно сорвалось. Ну, теперь обычной маленькой головочкой, удлиненной на 12, откручиваю его. Так. Всего лишь два крепления этого натяжного ролика. Смотрите, ну как бы дает звук и дает звук и люфтит. То есть можно было бы заменить просто вот этот вот паразитный ролик, его называют, обходной ролик. Вот, и я думаю, как бы вопрос решился. Но здесь тоже присутствует шелест, то есть мне проще его будет вот так вот открутить, потому как здесь же, когда по часовой тянешь, он прослабляется, если натягивается не вся цепь обводного ремня. Ну а здесь, если против часовой попробовать открутить, то есть мне удобнее будет его так в руках ударить гайковертом, и оно открутит его без проблем. То есть
Смотрите, этот и этот я буду менять. Так, народ, сила гайковерта. То есть в руках держу, поставил на открутку, на закрутку вернее, и на открутку. То есть вот так вот оно убирается. Ух, сорян. И вот так вот оно меняется. То есть корпус в принципе нам особо не нужен. Нам нужны вот эти вот подшипники. То есть это все как бы к нему претензий нет. Оно туго. Я его промою, переберу, прочищу. Как бы к нему претензий нет. Но вот эти вот подшипнички, вот, которые здесь стоят с одной стороны, а он цельный. Это один подшипник. Вот. Но я его тоже хочу заменить, потому что он уже шелестит. И довольно-таки серьезно. Приехали мои запчастюльки. Кому интересно, вот этот ролик на натяжном. Вот такой вот у меня ручейковый он. Вот, кому интересно, такая вроде маркировка. Да, вроде да. Вот такая, кому интересно. И этот ролик, который обводной. Вот такая вот маркировочка. То есть здесь уже полностью вместе с болтом, с этой частью, которая тоже крепится, упирается, да, в блок. И уплотнительная даже резинка. Но я ее досажу до конца, перед тем, как буду его ставить. Ну, вот такого вот плана. То есть, если брать по-старому, вот, чтобы там не думать, ну, там он стопор стоит, немного другой, резинка была или нет, но сама суть, вот так вот он и будет все собираться в обратном порядке. То есть, народ, собираю все в обратном порядке. Так, ну смотрите, поставил я обводной ролик, вот так к нему достаю, блин, не видно, ну, вот он, где болтик новенький, вот, поставил, то есть сначала наживил, медленно, но уверенно, ключиком на 10, затянул. Самое главное, проверьте, чтобы вы по резьбе сначала попали, без перекоса. Ну, я как, сейчас покажу на этом ролике. Вот, когда его типа поставил в метку, естественно, он провисал. Я взял пальцами за эту шайбу с обеих сторон, чик-чик-чик, прокручивал. Пока прокручивалось, он легко шел. Я смазал его, да, и потом уже взял рожковой ключик и потихонечку наживил и затянул. Так, народ, что касательно нашего натяжного ролика, значит, я этот корпус протер, прочистил и хотел вам показать. Смотрите, НСК подшипник, там made in какой-то Japan, ну, суть не в этом. Если, допустим, у вас этот ролик тоже шелестит, и вы не хотите переплачивать деньги за вот этот вот пластиковый корпус, то этот подшипник можно выпрессовать и также его поставить запрессовать. Вот, то есть это обычный 203 подшипник. Давайте покажу. 6203, они легко выпрессовываются, легко запрессовываются, то есть в практике это все было, но если будете менять целиком, то это один момент, на который я хотел поставить акцент. Если посмотреть, вот здесь один, второй показатель, то есть надписи. С этой стороны чисто тыльная часть, вот эта вот, она без надписей. В новом аналогично. Ну, смотрите, сейчас я крутану. Ну, видно их или не видно, вот, в общем, тоже видно. Это показывает типа корректировку. Натяжка, недотяжка, то есть именно вот эта сторона, хотя, конечно, вряд ли кто-нибудь туда будет обращать внимание, но тем не менее. Тыльная сторона вся без надписей, с надписями наружу, там, где будет крепиться болт, я извиняюсь, да. И если посмотреть, вот, типа этот бортик должен немного быть выше, чтобы ремень типа не перескочил, но они приблизительно, как по мне, одинаковые. Это типа в оригинале видно внешний борт, где надписи вот эти вот всякие. Ну вот, я его не мыл, не перебирал. То есть корректировка, натяжка, или прослабление. То этот бортик, ну, как бы немножко, малеха отличается от этого. То есть ставим, вот, когда будете ставить его, ставим вот этими вот надписями, которые идут на штамповке, да, вот этой вот, наружу. То есть вот так вот поставили, шайба, болт накрутили. И я еще хочу немножечко вот этот
посадочное место, скажем его так, хочу немного, ну буквально чуть-чуть капельку смазать, для того, чтобы этот момент как бы был плотно, потому как здесь, когда я промывал, был небольшой рыжик. Ну, это по желанию, в принципе. А так собираем. Вот этот вот момент я хотел показать. Ну и вот я поставил натяжной ролик. Естественно, все болты перемазал, для того, чтобы не было такого вот. И поменял болты местами. Этот болт, который стоял наверху, настолько был зарыпижен, что немного я слезал грань. Я думаю, я поставлю вниз, для того, чтобы, если вдруг в следующий раз понадобится, не дай бог оно не открутится. Хотя после моей смазки все откручивается, гуд, то я мог бы достать его без проблем. То есть здесь удобнее, чем здесь. И этот тоже зарыпижил гайковертом. Ну все, получается, тот и этот крутится, все замечательно. Народ, значит, что касательно ремня. Если вы оставляете ремень старый, то значит можно оставить. Если нет, ну сейчас я попытаюсь показать. Ремень давно не менялся. Естественно, его тут не так сложно менять, не так, как в других автомобилях. То есть надо откручивать опору и ля-ля-ля. Отпустил. Если все гуд не скрипит, натяжной ролик противочасовой, чик. И начинаешь разводить его по своим местам. То есть вроде бы как бы не сложно. То есть колесо снял, защитку снял, ролик отпустил, снял, поменял. Но в моем случае будет идти тоже замена ремня. Вот такой вот каталожный номер. То есть он мега длиннющий. Там больше 2 метров. Вот если по факту взять, он огромный. То есть если располовинить и поставить в линию, 2 с лишним метра. Не помню точно. То есть заводить я буду его уже по принципу так, как и снимал. Ну, показать вряд ли получится. Ну, давайте я попробую сначала завести, одеть, и потом поэтапно расскажу, как одел. Так, народ, справился я с ремнем этим обводным. Значит, что могу сказать? Ремень устанавливается читаемостью. То есть не этой стороной туда, а вот если брать со стороны правого крыла, читаемостью надписей. Если они у вас, конечно, есть. Вот, самое главное, попали в ручейки. Что? Значит, хочу показать сразу, какой принцип, как я натягивал. Допустим, вот оно идет по коленвалу, да? По коленвалу сюда пошло, то есть где ручеек, и на коленвале ручеек, значит, этой стороной должен ручеек сесть в канавку. На коленвале есть такие вот канавочки, вот оно село. Самое главное, чтобы ни туда, ни сюда не косануло, чтобы не срезало ремень. То есть я попал, примерно усадил, так как он новый. Он немного такой неэластичный. Попал сюда. Попал на коленвал. То есть просто здесь оставил висячок и пошел на коленвал. С коленвала пошел на кондиционер. С кондиционера у меня он поднялся. Вот. Кондиционер поднялся на ГУР. С ГУРа, народ, пошел на мой ролик, который я заменил. Если видно, да? Вот, на мой ролик он уже пошел лысой стороной. Он пошел на ролик с лысой стороны. Вряд ли будет видно. Он заходит. Давайте покажу. Вот с лысой стороны он поднимается и зацепляется уже ручейком вот этим вот. То есть зацепляется за генератор. Так. С генератора он прям спускается сюда на натяжной ролик. И эта часть, вот, лысая от ролика, пошла и зацепляется за помпу. То есть вот так вот он идет, и по низу помпа идет вниз на коленвал. То есть вот эта вот часть с ролика натяжного выходит на помпу, лысой частью, повторюсь. И вот эта вот часть, вот здесь, которая ручейковая, вот эта часть ремня идет на помпу. Ну, я постарался максимально, но рассказать схема, в принципе, несложная, но он по-другому у вас будет или короткий, или длинный, да. То есть, главное уложить по ручейкам. И что? Это, блин, этот ролик натяжной, ну, мега гигант, такой тяжелый. Я взял ключ, накидной на 14, добавил трубу. И смотрите, то есть, ну, я не буду показывать, я ее немного выше взял. То есть, у меня вот здесь где-то был он. Выходил вот так. Я взял и, естественно, вот, нет. То есть нужно тянуть же, что, давайте покажу, вот так вот на закрутку. Когда ты затягиваешь на закрутку, он поджимается и уходит в эту сторону. То есть я, допустим, вот так вот поставил. Смотрите.
Сейчас я одену, потому что это очень важно. Одел и вывел за ролик. Потому что если пробовать с этой стороны, вот здесь, то когда ключ становится, ремень, он мешает. То есть рожковый ключ, когда идет здесь, он мешает ремню. Я решил зайти с другой стороны и одеть уже здесь. Я посадил, смотрите, как я одевал. Я одел здесь полностью всю систему, но не одевал на помпе. То есть она у меня была типа как цепок, то есть не натянутый, не дотянутый. Что я здесь подцепил просто сверху, да, и все, и оставил. Но когда я сделал натяг, я взял эту трубу, вот, взял трубу и подал, вот если отсюда подал, вот сюда я в корпус уперся. Если есть второй помощник, вы держите здесь, он просто берет, одевает низ и верх, и все, можно отпускать. Если нет помощника, то вот здесь подперли вверх, поставили какой-нибудь упор и самостоятельно поправили низ и верх одели. И даже если посмотреть, у меня ремешок чуть-чуть, ну, зашел глубже, посадили мы его глубже, то это не страшно. То есть по ручейкам, главное, чтобы все было четенько. Буквально один там круг стартером, то есть когда мотор запустится, оно его автоматом выровняет и вопрос сам по себе закроется. Так, народ, все скрутил, собрал, поставил. Останется только вот это вот силиконовое мастыло вымыть, потому что ну такая гадость, которая... Это не с гура текло, это застебали, залепали в надежде, что писк пропадет. А результата ноль. Я только показывал, какие у меня руки ужасные стали после этого всего. Собрал, скрутил, торжественный момент, запускаю мотор. И вуаля, запустил мотор. Все работает так, как надо. Вообще Mazda сама по себе, она тихая машина. Но поверьте моему опыту, эта пищалка просто вас ведет с ума и ни к чему хорошему не приведет. Ну ладно, пускай она прогревается. Так, а я подытожу. Значит, смотрите, поверьте моему опыту, повторюсь, в основном выходит это обводной ролик со строя и этот же натяжной ролик. В большинстве случаев это именно эти паразиты. Скрежет был неимоверный, то есть такое ощущение, что прямо сейчас шестеренки все посыпятся. А сначала, естественно, это было пик на холодную и все. Это первый звоночек для того, чтобы задуматься о том, чтобы заменить, проверить и найти. Значит, как можно сделать? Я вам сказал, если сняли ремень и у вас оно все крутится легко доступно, то, в принципе, таким методом, как я нашел, можно это все найти. Еще один момент. Ездить можно, но нежелательно. То есть эта машина тоже долго ездила на этом подпискивании, пока оно не увеличивалось, потом стало постоянным. И в конечном итоге, допустим, вы едете, у вас заклинил там один ролик, да, допустим, перетерла ремень, оборвала, дай бог, чтобы ничего не закрутило, не оторвало, не повредило. В принципе, вы можете на аккумуляторе доехать. Но, я еще раз повторюсь, до этого доводить не стоит. Ну, народ, у меня на этом все. Всем, кому это было интересно, обязательно ставим лайкосы, подписываемся на канал. Всем пока. Подписывайся на мой канал. Самое интересное, как всегда, впереди.